Я уверен, что сегодняшняя ситуация показывает и должны его возвратить. Я думаю, что офицеры старшего состава помнят, когда много-много лет назад было очень престижно быть военным. Было очень престижно носить военную форму. Потому что армия была обеспечена на самом высоком уровне. Потому что был престиж, потому что была гордость за страну, потому что были было очень много ключевых составляющих которые со временем были потеряны я уверен что у нас есть возможность сегодня это все восстановить и в той ситуации которая сегодня есть остается большая надежда остается большая уверенность в вооруженных сил ребята каждому из вас желаю чтобы все ваши способности и навыки не были, не были использованы по прямому назначению. Мы, как политики, постараемся этот конфликт, который сегодняшний день есть, решить. Но еще раз хочу подчеркнуть, только что разговаривал с вашим командиром, где вспомнил про дух. Самое главное, это в любом деле не падать духом и иметь силу воли и силу духа. А что командир сказал, духа у нас хватает, потому что мы находимся на своей земле, и мы защищаем свою землю. Это самая ключевая вещь, которая должна давать силы каждому из вас. Желаю вам удачи. И ни в коем случае не падать духом, всегда быть сильным духом. Ми розпочали. Навчання в соответствии с оборони министра обороны и обеспечение цих навчань зараз на самому високому уровне.